Электрическая газонокосилка Бавария. Не запускается. Хотя признаки подает жизнь. Так, кнопка здесь отсутствует. Только так вот вилку включать. Энергию тянет, капец. Будем сейчас вскрывать верхнюю крышку, смотреть, получать доступ, что там есть, искать причину. После снятия крышки имеем доступ к якорю. Якорь у нас заклинивший, никаким усилием руки не получается его прокрутить однозначно. Так что будем переворачивать, изымаем нож. Получаем доступ у нас раз, два, три, четыре. И вот здесь пятый должен быть саморез. И мы тогда освободим электродвигатель от корпуса. И будем продолжать дальше его лечение. Так, откручиваем защиту, верхнюю крышку электродвигателя. Она держится на одном саморезике. И что мы видим? Капец. Могу констатировать, что косилка не обслуживалась с самого рождения, скорее всего. Ну, не чистилась. Вот это все, что... Вот эта травяная шуба, так сказать. Она провоцирует перегрев подшипников. Вследствие чего выходит смазка. И они начинают клинить. А если заклинит и посадочное место сожрут, тогда двигатель выбрасывать. Ну, будем дальше сейчас продолжать разборочку. Да, вот для удобства вам лучше вот здесь две клеммки, раз, и вот вторая. Все, расконнектили его. Так, термопредохранитель вытягиваем. И вы изъяли все уже для удобства себе на стол. Так, вот смотрите. За шкив крутим. Данный якорь, электродвигатель, сам заклинивший, капец. Жопа. Так, ну внешне вроде бы еще целый, я думаю. Надеюсь, мы его еще спасем. Что нам дальше? Дальше вот здесь находится 4 самореза, которые удерживают и одновременно являются натяжителями электродвигателя. Их нам нужно полностью выкрутить. Два, третий. Есть. И вот видите, все вот это грязь. Что у нас тут? Ну, здесь. Так, что у нас тут стоят? Эти торможения или нет? Тут, конечно, тоже не в идеале. Желательно этот подшипник тоже менять. Ну, сначала посмотрим, что здесь происходит. Полный. Еле-еле срывается. Так. О, вижу, тут что-то с завода паяли. Впервые вижу, ребята, честно. Так, берем прямую отверточку, нажимаем усик шахты. Чтобы вытащить. Да ё-моё, не хочешь.
Вот так вот. Все забито. Все забито на ухнарь. Вон, смотрите. Шахту то с трудом получается вытащить. Вот так вот вытаскиваем. Раз. И вторую. Пытаемся ее туда вытолкать, шахту наружу. Вот так. Есть. Так, теперь нам нужен маркер. Чтобы нам не перепутать, не заморачиваться, себе вот так берете и все три части обозначаете. Чтобы при сборке таких и собрать. Так, что у нас тут? Тоже крестообразная. Теперь вот задняя часть электродвигателя. Вот это нам нужно точно так же выкрутить два винта, которые ее удерживают. О, ребята, здесь еще надо изымать по-любому щетку. Видите, она залипает. Если это хорошо бегает, двигается, то это из-за грязи застряло. Так, берем второй. Убили косилочку. Просто задушили грязью, травой. Есть. Так, изымаем статор. И теперь вот смотрим, что у нас с этим. Если этот... Вот, это, конечно, тоже пипец. А здесь, смотрите, заклинил. И уже начал проворачиваться, плавить, сжирать посадочное место под подшипник в самом корпусе. Вон. Вон какая грыжа полезла. Так, теперь нам надо в тиски зафиксировать низ якоря и откручивать шкив. Вот достаточно таких маленьких тисочков даже. Из-за того, что здесь ВДшкой надо обработать, конечно, из-за того, что все так забито, тяжело откручиваемое. Так, ну берем и будем пытаться откручивать шкив. Тяжело. Угу. Надо попытаться маслечком, может, ему. Капец, так тяжело все дается здесь. К тому же сейчас еще и осень, тяжело. Уже такое все. О, вроде бы чуть-чуть, как мне кажется, легче. Ну ладно, пошел с трудом. Сейчас ставим на паузу, это вам не интересно.
Вот, как я вам говорил, смотрите, сколько там ржавчины, я не знаю, там еще и влага, наверное, попадала. Ну, короче, владелец женщина. Если бы был владелец мужчина, я бы сказал, что это убийца косилок. Так, дальше. Снимаем крыльчатку обдува путем. Берем две прямые отверточки. Блин. И поддеваем ее. Данные процессы, если не убитая косилка, намного легче и быстрее проходят. Да, наверное, придется ее греть. Не идет. Будем греть феном. Я применяю. У меня в наличии паяльная станция. Вы можете воспользоваться строительным феном. Ну, сейчас, конечно, и осень, уже температура около 0. Это тоже может затруднять снятие пластика. Вот, есть результат. Снимаем полностью крыльчатку. И вот, смотрите, он уже потерял центровку однозначно. Его сюда, ремень в эту сторону его тянул. Так, что он еще и крутится. Пытается. Так, вытащили, ребята. Так, это гаечка с корпуса. Вот здесь она должна быть. Кидаем ее обратно. Ну, короче, ладно. Так, ну вот он, заклинивший подшипничек. Ну что, меняем подшипники. Потом в дальнейшем сейчас расскажу, как спасти вот это, что сожрало в одну сторону корпус. Подшипники снимаются съемником, тиски, и все работает. Это снимать не буду вам. По подшипникам. Нижний подшипник у нас 608, чтобы вы владели ситуацией. И здесь верхний 6000. Ну все, ребята, что, будем производить... Опа, тихо. Сборку в обратном порядке. Не знаю, снимать вам это, не снимать. Что тут? Ну, конечно, центровочка нарушена. Что же делать? Однозначно. Ну, смотрите, вот здесь наплыв вот присутствует. Он не должен быть здесь. Его сейчас надо вот так убрать ножом.
Это все провернуло у нас с этой стороны. И было бы, конечно, хорошо, если бы он так зашел с этой частью, откуда она уж вышла, там ее и оставить бы. Да. Есть. Вот. Сейчас более-менее есть центровочка уже. Все. Одеваем дальше. У нас крыльчатка обдува идет. Зажимаем опять тесочки. Что тут? Чуть-чуть подмазать. Все, зажимаем в тиски нижнюю часть якоря. Фиксируем шкив. И дальше статор, согласно наших меток. Щетки, не щетки, задняя часть, щетки. И продолжим. Вставляем шахты в корпус. Отгинаем фиксаторы. Ты что такое? Есть. Чик. Так, и вторая. Теперь, ребята, как я обещал вам, расскажу, как же нам побороть то, что у нас сожрало посадочное место. Ну, сейчас якорек крутится нормально. Так, смотрите, у нас двигатель был установлен вот так вот. Конденсатором, ну вот, проводами в сторону сюда, ручки внутрь, к человеку управляющему. И соответственно, когда заклинил подшипник, ремень тянет сюда, в эту сторону. И получается сжалось вот здесь, с этой стороны. Понял? В корпусе белом. Нам, значит, соответственно, двигатель нужно перевернуть на 180 градусов. Все. Одеваем ремень. Есть. Так. Начинаем закручивать саморезики сюда. Чуть-чуть наживляем их. Так, 2 закрутили. Не, давайте все-таки, наверное, 4 лучше закручивать. Не зажимаем, чтобы шляпка не прижимала, потому что нам надо будет натянуть ремешок, сделать натяжение. Так, все. Теперь, ну так себе, без фанатизма, как говорится, натянули. И начинаем зажимать, фиксировать саморезами
натяжку. Вот так по диагонали загнали, все, можно бросать. И теперь два остальных саморезика зажимаем. Есть. Все, можно проверить. Все легко вращается и будет работать однозначно. Так, ну все, теперь устанавливаем на корпус косилки, подключаем, изолируем клемки, потому что мы так раздеребанили, и будем проверять. Ножик еще наточим и будем проверять. Мышь, вот смотрите, там вот это еще столько мусора высыпалось, когда мы этот шкив изъяли, потому что он тоже трудно вращался, и заменили там два подшипника. Сейчас вам точно скажу, стоял 609 и 6000 вторые подшипники. Вот смотрите, не вращается. Этот с шумом. Все, продолжаем сборочку. Еще, ребята, вам придется, из-за того, что двигатель перевернули, вам придется здесь попустить кабель, чтобы он был длиннее чуть-чуть и хватало его длины. Ну вот, данный аппарат работает, потому что там кнопки нету на постой. Все четко, искрение отсутствует, это радует. Ну вот такой вот ремонт полный, восстановление этой косилочки. Фу, был видос полезный вам, поставьте лайк. Всем пока-пока, удачи в ремонте.